Наступлением осенне-зимнего периода членам комиссии предстояло обсудить подготовку к работе объектов ЖКХ и топливно-энергетического комплекса муниципального образования. В недавнем времени была проведена выездная проверка по всем ресурсоснабжающим объектам, в ходе которой было отмечено, что подготовка проходит на должном уровне и к запуску все котельные уже готовы. Что касается угля, то у Байкал энергозапасов хватит на 33 дня, у ХКС на 19 суток, а у Баскова на 11 дней. Причем последний будет пополнять резерв в только после запуска. Я официально заявляю, это со слов Владимира что котельная Баскова уже на сегодня она готова к отопительному сезону. Готова. Два котла из четырех у них готовы в работе включиться хоть сейчас. Вот, два остальных котла находятся, один в ремонте, один в резерве. Касаемо других организаций, также подготовка котельного майна, в принципе, тоже готова к отопительному сезону. Единственное, там монтируется, заканчивается замена трассы в поселке Майна. Она будет закончена вовремя срок. Ну, котельные, электрокотельные в Майне-Черемушках, они, они готовы. Второй вопрос коснулся противопожарной безопасности. В ходе обсуждения было решено утвердить план мероприятий, проводимых в этом направлении. Кроме того, необходимо уточнить состав сил и средств, направленных на выполнение необходимых действий, а также проведению спасательных и аварийно-восстановительных работ. За 2012 год было затрачено на противопожарные мероприятия около 50 тысяч рублей. В этом году мы освоили 12 тысяч рублей, произвели профилактические отжиги и Создание минерализованных полос в поселке Майна. Вот. Значит, средства в бюджете есть по нашей программе. Все, я думаю, мероприятия мы выполним, сомнений меня не вызывает. Также было подмечено, что с наступлением осенне-зимнего периода до запуска отопления количество пожаров как в многоквартирных домах, так и в частном секторе заметно увеличивается. Это объясняется тем, что повышается нагрузка на электросети за счет включения обогревателей и тенов. Кроме того, в это время пожарным приходится очень часто выезжать на горение сухой травы. Последним вопросом, который подняли на комиссии, это профилактика ВИЧ-инфекций. ВИЧ-инфицированных граждан по республике Акасия. Из них 6 детей до 15 лет. Ситуация имеет тенденцию к ухудшению. В 2012 году выявлено 87 новых случаев ВИЧ-инфекции, что на 24% больше, чем в 2011 году. Это по всей какасе? Да, это по всей Касии. Отмечается значительное увеличение числа новых выявленных случаев в возрасте 30 до 40 лет. Собравшимися было решено рекомендовать всем организациям города обратить особое внимание на проблему распространения ВИЧ-инфекции, особенно среди наркоманов, и при выявлении сообщать в соответствующие органы.